Наступило утро выходного дня. Пришел на разведку на карьер. Вроде я, но похолодало, конечно. Купил перчаточки термо обрезиненные. Конечно, можно было купить 30 пар, блин, строительных. Но руки дороже денег. Сейчас посмотрим, что тут есть. И покажем. Прошел час. К сожалению, место битое, копанное. Не один год. Сигналы все на поверхности. Маленько накопал. В основном кормушки Атом. Вот такие. Блесна. Молочка советская. Много фольги от пачек сигарет. Ну и все лежит наверху. Двигаемся дальше. Прошел еще один час. Но везде, конечно, перекопано. Что сказать. Много грузил. Поршень из шприца советского. Блесна. Ничего интересного. Также насобирал железо. Подкладки. Груза для сетей. Сейчас прикопаю. Может, когда пригодится. Ну а так двигаемся опять дальше. В поисках небитого места. Интересно, сколько в таком запутье снастей осталось? Тросов, наверное, полтонны. Бери, не хочу. Трактором выдергивать. Да. Пауки, коса, железяки всякие. Ладно, копаем дальше. Перебрался с карьера на берег речки. Тут маленько повеселее, конечно. Далее советские лежера попадаются. 5 копеек советских. Пробочки советские. Пинап. Был такой завод когда-то. Кормушки. Ну еще часок и домой. Хватит. Копаем дальше. Ну все, время 12 часов. Прошло 4 часа. Последний заход. Все как обычно. Попался пятачок метр на метр. Не битый. Вот в принципе все оттуда. Но на этом я заканчиваю свой коп. В принципе, на свинце я перчатки отбил. Удовольствие получил. Добрался до дома. Что я скажу по перчаткам? Для копа такие перчатки в холодное время не пойдут на троечку. Если намокнет вот эта часть, то руки замерзнут. По свинцу вышло 4,5 килограмма. В основном, конечно, кормушка. Потому что в этом месте рыбачат на спиннинг. То ли дело у нас рядом с домом. Вот такие пятаки
попадаются. Мусор, как обычно. Кормушки, пробки, крышки, проволоки, десна всякие разные. Ничего интересного. Поршень от шприца советского. Ключик. Так что вот такой результат разведки. Свинец пойдет у нас на грузевая. Вот в такие формы. Всем удачи и приятных находок на копии.